Доброе утро, дорогие телезрители! В эфире главного национального канала передача «Новый день». И с вами Евгения Гурулева. И Максим Гоголев. Друзья, сегодня понедельник, 11 ноября. Я надеюсь, что вы выспались и полны сил. Сегодня отмечается великий праздник для женщин. Ура! Сегодня Черная пятница, 11 ноября с 2009 День шопоголика. Да, День шопоголика. С 2009 года магазин Alibaba назначил этот праздник, который потянул все другие магазины уже делать этот день как великий день скидок. На самом деле это был такой маркетинговый ход, чтобы стимулировать людей больше покупать. Да. Вы, конечно, сегодня заходите на интернет-магазины, это будет очень выгодный день для покупок, но, пожалуйста, аккуратнее тратьте ваши деньги. Не теряйте голову. Да. Также сегодня отмечается День энергосбережения. Да, вот именно об этом стоит задуматься, наверное, не в один день, вот именно сегодня, например, да, об этом уже достаточно давно уже думают. Но сегодня просто точечно отмечают эту тему. Напоминают Да, людям о том, что это действительно важно для будущего. Да, наших детей. именно что действительно важно. И знаете, мы сейчас очень много пользуемся полиэтиленовыми пакетами. Они уже всем давно надоели, они уже Одноразовая приелись. посуда, все Да. это загрязняет земли и океаны. И мы уже вспоминаем о авоськах. О старых которые добрых сейчас... авоськах, с которыми когда-то ходили наши бабушки. И Да. если вы будете следить за нашим эфиром сегодня, то вы увидите Модно видео, стало мастер-класс, да, как сшить Эко-сумки. эко-сумку. Да. Ну что ж, друзья, мне хочется напомнить вам, что пора, наверное, послушать про погоду, Максим. Давайте послушаем. По данным... Так, секунду. По данным якутского по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, центральные улусы в 6 часов утра минус 14, минус 23, днем минус 12, минус 25, Заречье минус 20, минус 37, днем минус 22, минус 27. Южные улусы минус 13, днем холоднее, минус 15, минус 16. Вилюйские улусы минус 24, минус 28, днем минус 21, 24. Нижнеленские улусы минус 17, минус 19, днем минус 20, минус 22. Западные улусы минус 17, минус 27, днем минус 18, минус 25. Колымо-Индигирские улусы минус 11, минус 23, днем минус 10, минус 22. Янские улусы минус 22, минус 31, днем минус 19, минус 27. Северо-западные улусы минус 23, минус 33, днем также минус 22, минус 33. В Якутске в 6 часов утра температура воздуха минус 23 градуса, атмосферное давление 748 миллиметров ртутного столба. Ветер северо-западный, днем ожидается ориентировочно минус 14, минус 16 градусов холода. Друзья, ну вот такая погода. Утепляйтесь и не жалуйтесь, мы живем в Якутии. Если бы вы сейчас стояли здесь, в нашей студии, вы могли бы почувствовать прекрасный аромат. Максим, ты позавтракал? Нет? Ой, Тебе сейчас очень тяжко. Сказать правду или нет? Скажи правду. Друзья, Ну, смотрите. вообще, да. Смотрите, это замечательный хлеб бездрожжевой от Немигюнского хлебозавода. Очень свежий, очень вкусно-вкусно пахнет. В чем его уникальность? Он сделан на кефирной закваске. Он низкокалорийный и очень-очень полезный. Полезен для питоняшек, для спортсменов, как ты, Максим, для тех, кто просто следит за своим пищеварением и здоровьем. Поэтому, если думаете, какой хлеб можно есть, выбирайте такой. Будет хорошо и будет вкусно. Да. А еще хотелось бы напомнить, что в связи с круглой датой 75 лет со дня победы в Великой Отечественной войне наша компания запускает уникальный проект. Мы ждем от вас хотя бы копии писем ваших близких и родных с линии фронта. Отправляйте их к нам по адресу Якутск, улица Орджоникидзе, 48, кабинет 201, либо на почту утро Кстати НВК говоря, очень Mail.ru. многие уже обратились. Да, мы здорово. подготовим уникальный проект, который вы увидите следующей весной. Да, отлично. Ну и, наверное, пора переходить к нашим сюжетам. Да. Рождение ребенка – это большое счастье в жизни каждой семьи. Большое счастье и большие траты. Но если ваш малыш родился в 2019 году, вы имеете возможность оформить пособие, господдержку. Да. О том, что для этого нужно, сколько денег вы можете получать, какие документы собрать и куда их принести, мы увидим в нашем следующем сюжете.
поддержки молодых семей с детьми с мая этого года предоставляется услуга ежемесячная денежная выплата при рождении или усыновлении третьего или последующего ребенка. Выплаты предоставляются гражданам, родившим или усыновившим третьего или последующего ребенка с 1 января 2019 года. Право на ежемесячную денежную выплату имеет один из родителей в семье со среднедушевым доходом, величина которого не превышает величину среднедушевого денежного дохода населения в Республике Саха-Якутия, которая составляет 42 119 рублей на человека. При предоставлении услуги учитывается совокупный доход семьи за последние 12 месяцев. Выплата предоставляется по день достижения ребенком возраста 3 лет. В случае заявления за ее обращением последовало не позднее 6 месяцев с момента рождения ребенка. В остальных случаях услуга предоставляется с момента подачи заявления. Обязательным требованием по услуге является прописка родителей на территории Республики Саха-Якутия не менее 3 лет, а также требуется прописка детей. Предоставляется услуга во всех офисах Центра «Мои документы», в Управлении социальной защиты населения и труда, а также можно подать электронное заявление через региональный портал государственных услуг Е-Якутия. Ну что ж, друзья, вот такая полезная информация. Я думаю, что все мамочки и папочки сейчас обрадовались. Ну, а все вы знаете, все мы знаем такую поговорку: пока рак на горе не свистнет. Максим, когда что откладываются значит? дела? Да. Многие так попустительски относятся, к сожалению, к своему здоровью. Друзья, пожалуйста, не дожидайтесь того печального момента, когда у вас что-то явно заболит. Отправляйтесь в поликлинику на профосмотр и узнайте статус вашего здоровья. Да, это можно сделать в медцентре на Кальвица 5. И бесплатно. Осмотр мы проводим для всех слоев населения от 18 лет и старше, независимо от того, где человек живет. Профилактический осмотр мы проводим с 8 до 15 часов и по субботам с 8, с 9 до 12 часов. Правило: маршрутизация прохождения осмотра. Человек к нам приходит, сразу попадает к администратору. У администратора заполняет анкету либо в письменном варианте, либо в электронном варианте. Нажимает ли на экране для пациента, чтобы пройти анкетирование? Все, вот тут все написано, что такое диспансеризация, как там, что, какая цель у него. Нажимаете на начать анкетирование. Например, я напишу там женский пол, и мне меньше 65. Далее. И вы пошагово там на вопрос отвечаете да, нет. Если у вас какая-то, например, болезнь, или что вы устаете, или там у вас ишемическая болезнь, все отвечаете на да, нет. И нажимаете далее. Ну, например, там меньше 65, тут, например, примерно 27 вопросов. После заполнения анкеты каждый человек у нас проходит измерение. Мы измеряем рост, вес, окружность талии, давление. После измерения антропометрии мы уже человека направляем на сдачу анализов. Человек сдает анализ крови на сахар, холестерин. Также проводим человеку ЭКГ. Женщины также дополнительно проходят гинекологический осмотр и плюс гинекологические мазки. Я прохожу медосмотр на работе каждый год, но в этом году я нахожусь по уходу, в отпуске по уходу за ребенком, поэтому я решила пройти диспансеризацию в этом центре. Мне понравилось, что с утра можно подойти, анализы все сдать, пройти специалистов. Все сотрудники очень вежливые, все объясняют спокойно. Очередей таких нет, поэтому я могу за день пройти весь медосмотр. По результатам осмотра врач-терапевт уже назначает лечение, если кому-то необходимо, либо отправляет на второй этап диспансеризации. Второй этап диспансеризации каждый человек проходит по месту жительства в своей прикрепленной поликлинике. Меня всегда переполняет гордость, когда я слышу, как какой-нибудь наш земляк, да, побеждает где-нибудь или занимает какое-то место. Давайте я вам расскажу, какие у нас победы на последнее время. Студенты СФУ завоевали 7 медалей первенства России по масс-рестлингу. Поздравляю! Они принесли в копилку вуза одну золотую, 3 серебряных и 3 бронзовых медали. Золото досталось Анастасии Соколовой, серебро Никите Татаринову, Полине Габайдулиной и Ариану Мярину.
Бронза Алена Акикеева, Мария Нанонова, Саина Томская. Ну просто здорово, 7 медалей, это вообще супер. Студент 4-го курса Института физической культуры и спорта Северо-Восточного федерального университета Михаил Кылабысов завоевал серебряную награду всероссийского турнира «Наследие» по настольному теннису в Перми. Он стал 3-м по счету мастером спорта России в Якутии. Якутские стрелки отметились серебром на финале Кубка России по компакт-спортингу. В Петербурге завершился финал Кубка России по спортинг-компакту. Сборная Национальной федерации спортинга и стендовой стрельбы Якутии в составе Аяла Макарова, Николая Кобякова и Артура Николаева завоевала серебряные медали с общим результатом 541 мишень из возможных 600. Историческая медаль якутянки на чемпионате в России по дартсу. Представьте себе, есть такой чемпионат дартс. В конце октября в Чите прошел чемпионат России по дартсу по дисциплине «Американский крикет». Татьяна Замятина в упорной борьбе за выход в полуфинал обыграла хозяйку соревнований Северину Светлану из Читы со счетом 3-2. Но в полуфинале, к сожалению, не смогла одолеть свою тезку, будущую чемпионку России Татьяну Мишину из Кемеровской области, тем самым вписав свое имя золотыми буквами в историю якутского спорта как первый призер чемпионата в России по дартсу из Республики Саха-Якутия. На ковре Гомеля Тимофей Стручков стал серебряным призером турнира среди юношей по греко-римской борьбе. А Сергей Николаев завоевал золотую медаль по вольной борьбе в категории мужчин. Леонид Спиридонов отметил, что у якутских борцов с нарушением слуха всегда были и, что радует, теперь сохраняются победные традиции. Он вспомнил титулованных спортсменов Прокопия Николаева и Юрия Копытова, последний из которых становился медалистом в сурдоолимпийских игр в 40 лет. Я очень Женя, стараюсь, хотя бы Женя 10 отлично раз. делает, да, у нее тоже какая-то Так, победа ничего, уже. зарядка, все, сдаюсь. Отлично получается. Неплохо, тренируюсь. Давайте мы сейчас перейдем к новостям. В эфире новости, в студии Анастасия Кобызева. Доброе утро. С этого года изменилась форма налоговых уведомлений, которые направляются физлицам для оплаты имущественных налогов и НДФЛ. Теперь в нее включается информация для перечисления налогов в бюджет, поэтому вместе с уведомлением больше не направляются отдельно платежные документы. Вместо этого уведомление содержит необходимую информацию для перечисления налогов в бюджет. Это полные реквизиты платежа и уникальный идентификатор, который позволяет вводить сведения автоматически с помощью платежных систем кредитных организаций и Почты России, а также штрих-код и QR-код для быстрой оплаты налогов через банковские терминалы и мобильные устройства. В конце ноября в цифровом эфире появятся программы региональных телекомпаний. Зрители смогут смотреть их утром и вечером на канале «Общественное телевидение России». Врезки на ОТР будут выходить в прямом эфире на русском языке и без возможности транслировать коммерческую рекламу. Телезрители смогут смотреть новостные и информационно-аналитические программы об общественной, культурной и политической жизни региона. 3 часа утром и 2 часа вечером. Отмечается, что ОТР не имеет права вмешиваться в контент врезок, но если содержание каких-то программ выйдет за рамки приличий, в дело может вмешаться наблюдательный совет телеканала. Жители поселка Сангар Камбяйского района выступают за открытие круглогодичного детского лагеря. По словам родителей, каждое лето они не знают, чем занять своих детей. В поселке состоялось собрание по обсуждению проектов в рамках программы поддержки местных инициатив, в числе первых именно открытие детского лагеря. В поселке создана комиссия из числа местных жителей. Добавлю, что по данной программе в Сангаре успешно реализованы 4 проекта. Мы бы очень хотели обсудить детский отдых детских лагерей в нашем поселке. Очень долгое время, на протяжении очень многих лет, наверное, с года 2008-2007, нашим детям негде отдыхать. Они не занимаются летом, спортивные
секции тоже у нас все отдыхают, и мы вынуждены делать в последнее время лагеря на базе нашей школы. Естественно, первое предложение, что открытие детского лагеря, круглосуточного желательно. Мы вообще за то, чтобы как бы развивали досуг детей. Побольше строилось спортивных площадок. Вот у нас не во всех микрорайонах спортивные площадки. Якутская кинокартина «Надо мной солнце не садится» режиссера Любови Борисовой получила сразу 2 приза на 29-м международном кинофестивале в немецком Котбусе. У фильма приз зрительских симпатий, а также приз Международной федерации кинопрессы. Напомню, ранее якутская лента удостоилась номинации в области культурного разнообразия на премии Asia Pacific Screen Award. Эту престижную награду называют еще азиатским «Оскаром». Ну и к новостям спорта. Якутские боксеры одержали 5 побед на чемпионате России. Второй день соревнований завершился в Самаре. На ринг Дворца спорта «Арена» вышли 6 боксеров из Якутии. 5 смогли выиграть свои встречи. Это Петр Васильев, выступающий в весовой категории до 63 килограммов. Также безупречный бой показал уроженец Тампонского Улуса Михаил Прокопьев. Весовая категория 49 килограммов. Самый конкурентный бой вечера с участием якутских боксеров прошел во встрече призера Кубка России из Горного Улуса Бориса Сидорова. Впечатляющий поединок в стартовом круге чемпионата показал также нюрбинский боксер Николай Григорьев, который выступал в олимпийском весе до 52 килограммов. Завершил выступление якутских боксеров капитан сборной республики, двукратный чемпион Европы Василий Егоров. Его соперником стал спортсмен из Новосибирска. Егоров выиграл уверенно, счет 5-0. Не повезло в этот день Яну Максимову. Весовая категория 49 килограммов. Он уступил спортсмену из Челябинска. Якутск вошел в десятку городов, которые активно покупают билеты на Олимпийские игры 2020 в Токио. Всего же болельщики из России приобрели более 3000 билетов. Онлайн-продажа началась еще 28 октября. Билет на церемонию открытия стоит около 208 тысяч рублей в категории А в самой бюджетной категории Е около 10 тысяч рублей. Особой популярностью среди болельщиков пользуются легкая атлетика, художественная гимнастика, прыжки в воду, спортивная гимнастика, синхронное плавание. Летние Олимпийские игры пройдут в Токио с 24 июля по 9 августа следующего года. К этой минуте у меня пока вся информация. Не переключайтесь. Благодарим новостную группу. Да, Токио это заманчиво, конечно, но мы будем продолжать наш эфир. Друзья, чуть позже сегодня в нашем эфире мы встретимся с детским психологом, который расскажет, как формировать детскую самооценку с самого малышкового возраста. Потому что именно в младшем возрасте формируются все таланты. Действительно? Да, где-то ориентировочно с 5, наверное, даже. Да, в следующем сюжете мы посмотрим, как в Хангаласском Улусе детей обучают гончарному мастерству. Гончарное дело – невероятно увлекательное занятие. Тем, кто однажды попробовал, трудно отказаться от повторного свидания с глиной. Природный материал, часть нашей планеты, в маленьких детских ручках превращается в предметы, скульптуру, посуду, игрушки. Лепить из глины не только занимательно, это еще и чрезвычайно полезно для здоровья и общего развития ребенка. Но гончарное дело полезно для моторики рук, фантазия самое главное, и развивает эстетический вкус ребенка и вот нервную систему. Самое главное, они когда работают, успокаиваются. В Покровской средней школе номер 3 кружок «Гончарное дело» начал свою работу 3 года назад. Гончарное мастерство осваивают учащиеся со 2 по 10 класс в специальном кабинете, где созданы необходимые условия для творчества. Есть такие виды оборудования, как гончарный станок и муфельная печь. По учебному плану у нас рассчитано как 1 час в каждом классе. Но помимо этого увлеченные дети приходят в любое время, это минимум 1 час, а могут в любое время после обеда заниматься гончарным делом.
очень нравится вот и девочкам, и мальчикам. Прежде чем приступить к лепке из глины, ребенок изображает на листе бумаги будущую фигуру и затем тренируется на пластилине. Стоит только юным художникам взять в ладони глину, у них начинают активно работать идея, фантазия и воображение. Преподаватель кружка Юрий Романов лишь помогает, подсказывает удобный путь и технику. Как давно посещаешь кружок? Недавно начал. Да. А почему именно гончарное дело? Мне просто захотелось, мне понравилось это гончарное дело. Что это такое? Человек-рыба. А? Человек-рыба. Человек-рыба. Ты его сам придумал или где-то? Видел. Что это, мультик какой-то? Игра. Кружок «Гончарное дело» доступен также и для детей с ограниченными возможностями здоровья. В Покровской средней школе номер 3 насчитывается 51 особенный ребенок. Часть из них периодически посещают школьную гончарную мастерскую, а с некоторыми Юрий Романов занимается индивидуально на дому. Они справляются очень хорошо, потому что некоторые дети даже не умеют говорить. Они проявляют свою творческую работу, когда они хотят. И говорят вместо слов изделиями. Гончарное дело определенно пользуется спросом в данной школе, ведь уже запланирован переезд в мастерской в более просторный кабинет, где еще больше детей смогут открыть для себя занимательный мир лепки из глины. Специально для «Нового дня» Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Хангаласский улус. Друзья, ну а мы в эфире, программа «Новый день». И хотелось бы сегодня затронуть очень важную тему. Мир стремительно меняется, и в том числе меняется система образования. Сегодня у нас в гостях гостят важные товарищи, которые расскажут нам про цифровую образовательную среду. Что же это такое? Итак, Нургуна Афанасьевна Соколова, заместитель министра образования и науки Республики Саха. Баранов Евгений Николаевич, учитель информатики, школа номер 33. Доброе утро. Как настроение? Выспались? Да. Итак, расскажите, что это такое цифровое образование? Цифровое образование – это комплексное решение, скажем так. Да, мы действуем в рамках нескольких национальных проектов. Да. В первую очередь это инфраструктура, информационная инфраструктура, проект в рамках национального проекта «Цифровая экономика», когда создаются локальные сети, и подводится интернет, да, к школам. Второе направление – это национальный проект образования «Цифровая образовательная среда». Здесь, наверное, уже более подробно Евгений расскажет про этот проект. Да? И третье направление – это кадры для цифровой экономики в рамках национального проекта «Цифровая экономика», когда мы меняем образовательные программы на всех уровнях образования. И наше решение, действие – это план мероприятий нашего министерства, который сейчас разрабатывается по цифровой трансформации системы образования нашей республики. Почему возникла такая проблема и идея создать вообще цифровое образование? Да, то есть какая главная идея, что в итоге мы должны будем получить, когда все будет внедрено как надо? Технологии меняются, цифровизация идет полным ходом, индустрия 4.0 на производствах, да? А систему образования нужно ориентировать так, чтобы наши с вами дети, внуки, даже мы с вами, да, уже были в этих цифровых технологиях. Да? И, конечно же, мотивация наших обучающихся. Евгений, когда вы услышали эту идею, вам она понравилась? Да, конечно, потому что во многом это направлено на самого ребенка. Да? Скажем так, в первую очередь это направлено на самого ребенка. Помочь ему расширить его возможности, и, соответственно, повышение его конкурентоспособности. Ведь, в общем-то, так цели и поставил нам президент. Это повышение конкурентоспособности российского образования, вхождение в десятку лучших стран мира по уровню общего образования. Вернуть свои былые регалии, да? Да, и, соответственно, второе – это воспитание духовно-нравственной личности, социально ответственной личности в соответствии с культурными ценностями народов Российской Федерации. Ну а на практике как реализовывается, как говорится,
Сколько штук, сколько, не знаю, отчетных периодов? Что в школах происходит? Ну, во-первых, да, я расскажу про сеть, которая сейчас наше министерство совместно с Министерством инноваций, значит, в каждую школу на протяжении 3 лет должно подвести высокоскоростной интернет. Даже в отдаленные районы? Даже в отдаленные. Вот недавно, 7 числа, мы открыли, значит, высокоскоростной интернет в селе Телен, это в 59 километрах от Чурапчи, да, где на селах у нас будет обеспечиваться 50 мегабит в секунду скорость интернета. Будет самый быстрый интернет в деревне. Да, да, будет очень. Хотя в школе запретили пользоваться сотовым телефоном. Ну, тут спорные моменты. Далее, значит, вот этот скоростной интернет, он будет за счет федерального бюджета обеспечиваться финансированием, да, внутри протягиваются локальные сети. А далее уже вот наступает период. Да, но, Евгения, в вашей 33-й школе что происходит? В нашей школе оказана честь. Мы вошли, являемся одной из 11 пилотных школ города Якутска, в которой реализуется в пилотном проекте нацпроект образования. Мы участвуем в цифровой образовательной среде. В рамках этих мероприятий мы уже получили новое оборудование, новое интерактивное оборудование, компьютеры. И мы в своей школе создаем точки входа в цифру. Для этого мы модернизировали библиотеку, установили там новое оборудование, модернизировали кабинет информатики. Идея заключается в том, что любой учитель с класса могут зайти в эти аудитории согласно плану, да, и провести урок с использованием цифры. Правильно я понимаю, Максим, да, что уже бумажные учебники не так актуальны. Нужно уметь пользоваться компьютером, интернетом, собирать информацию, преобразовывать ее. И если раньше школьная программа это прочитал сколько-то книг, сколько-то там сочинений написал, сейчас все по-другому. За последние 100 лет информации так много накоплено, что уже сложнее не просто ее получить, да, уже сложнее отфильтровать информацию. Каждый год объем информации увеличивается в 2 раза. Соответственно, это ставит перед нами новые вызовы. Мы должны готовить ребенка к тому, что он должен уметь ориентироваться в этой информации. Ему нужно привить желание учиться, замотивировать. Получается, ведь с новыми технологиями можно учиться и через компьютеры? Ну вот как это? Дистанционно можно будет получать? Из дома можно? Да, значит, одна из новых форм, которая предоставляет нам цифра, это форма дистанционного образования. В рамках дистанционного образования, в случае, если, ну вот вы знаете, у нас карантины подолгу, да, и соответственно, ребенок болеет где-то на выезде и так далее. Прогулять не получится. Да, чтобы включи компьютер и сиди за уроком. Да, чтобы не пропустить материал и так далее, это можно отработать все в дистанционной форме, и такие возможности у нас есть. Сетевая форма дает нам эти возможности. Ну, я думаю, это очень огромная тема, и вообще вы к нам еще и будете приходить и рассказывать по каждому этапу. На практике, да. Да. Программа будет реализовываться до 2024 года и потом продлеваться до 30-х годов. Ну, по проекту «Цифровая образовательная среда» мы отыграли в этом году 2 конкурса, и вот на протяжении 4 лет 266 школ будут оснащены, и колледжей, да, оснащены этим оборудованием. Но это только начало. Спасибо большое, что вы пришли к нам. Было очень интересно. А мы переходим на рекламу. Будь собой, будь популярной, ярко, стильно и не как у всех. Более 1000 моделей по нереально низким ценам. Торговый дом СРБК. Новый год – праздник волшебства и сказки. Праздник детства, который дарит чудо и подарки, новые надежды и веру в самое лучшее и светлое. Наши товары создадут праздничную атмосферу. Волшебство приходит вместе с азбукой. Хотите безопасно приумножить сбережения? Это легко. В кредитном кооперативе Туймада Займы доход до 11,7% годовых. В 2 раза выгоднее, чем в банке. Разместите сбережения на выгодных условиях в КПК Туймада Займы. Махтал – это благодарность. Махтал – это любовь и забота. Махтал – это тепло и вкус. Махтал – наше сердце для вас. Еще раз доброе утро, дорогие телезрители. Возможно, к сожалению, может, к радости, вы сейчас в поисках работы.
А у нас есть несколько вакансий, которые, возможно, вас заинтересуют. Ведущий техник аэродромной службы категории 1, техник аэродромной службы филиала оператор аэропорт Тикси. Ну, требуется, да, в аэропорту Севера образование высшее профессиональное, либо техническое, или среднеспециальное, значение нормативных документов, руководство по эксплуатации гражданских аэродромов, нормы годности к эксплуатации. Зарплата 30 тысяч рублей. Требуется разнорабочий ВП Разумов Олег Анатольевич, без предъявления к образованию и стажу работы без вредных привычек. Зарплата также 30 тысяч рублей. Заведующий отделом по маркетингу и сбыту продукции, заведующий магазином ООО «Инфотех-сервис» продажи спецтехник. Образование техническое, знание 1С программы, управление торговлей, организаторские способности, порядок проведения инвентаризации. Зарплата 35 тысяч рублей. Ну, очень хорошие зарплаты. Я надеюсь, что найдутся искатели, найдут хороших работников. Друзья, ну с 9 до 18, потом быстрее через садик домой, а то еще, может быть, в школу заглянуть нужно, да? Чтобы такого быстрого приготовить на ужин. Сейчас мы для вас поставим коротенький сюжет, инфографика буквально. Смотрите, записывайте. У вас на приготовление уйдет буквально несколько минут. Ну, а пока будете ждать вкусностей из духовки, можно будет пообщаться. Будем облизывать свои губы. Друзья, вот посмотрите замечательный рецепт. Берем куриную грудку, размораживаем, режем ее, используем тыкву свежую, очищенную. Да, кстати, нужно ее очистить. Также сушеные грибы или свежие грибы нарезаем. Да. Также мелко режем лук. Вот, собственно, нарезанная тыква кубиками или дольками, как вам будет удобно. Не забываем про специи, это добавляем. Тут уже на ваш вкус, либо перец и соль, либо что-то более, скажем так, экзотичное. Все ингредиенты, когда они нарезаны, ну, собственно, вы тоже видите, да, что нужно добавить и сколько времени. Ставим в горшочке буквально на час. Готовность вы поймете по чудесным запахам, которые будут доноситься из вашей духовки. Кстати, я готовил, и это очень вкусно. Вариаций рецептов данного очень много. Буквально то, что есть в холодильнике, доставай, нарезай и готовь. Ну, а мы продолжаем наш эфир. И сегодня у нас в гостях замечательная гостья. Диляра Ибрагимовна Ческидова, психолог, психотерапевт, обучающий тренер, супервизор, специалист в привязанности. И сегодня мы с вами поговорим про формирование детской самооценки. Это очень важный вопрос. Здравствуйте. Да, с чего начать, когда ты занимаешься ребенком, его... И в каком возрасте начинать? Обязательно с рождения. Его нужно родить. Потом его надо, самое главное, его надо любить. Вот сейчас это раннее развитие, которое у нас стало таким мейнстримом, да? Раньше оно было, это словосочетание известно только специалистам, да? Потому что такое раннее развитие? Ну, любая деятельность, направленная на познавание мира у ребенка, уже является развитием. А ранее оно, потому что ребенок маленький. Да? Поэтому раннее развитие – это такой естественный очень процесс у ребенка, главное, которому не мешать. А можно еще и помогать. Смотрите, ну во сколько стартовать? Вот лежит маленький кулечек, который спит, ест, 3-4 месяца. Да? Раннее развитие. Это уже пора или еще пока не мешать ему? Если говорить о периодичности, то раннее развитие связано с термином раннее детство. А раннее детство у нас начинается с года до 3. Продолжается с года до 3. Вот с года можно смело начинать какие-то свои эксперименты, в общем, с ребенком, не забывая про это. Допустим, сделать? Вот что именно надо сделать, чтобы это конкретизировать? Что именно сделать, чтобы заложить здоровую самооценку у ребенка? Да. Для этого первое, я могу, наверное, сказать так, что нужно делать и чего делать не нужно. Да, чтобы... Прям рецепты. Прям советами, хотя психологи советы не дают, да, но все-таки здесь мы этого избежать не сможем. Первый момент – это, конечно, не делать из ребенка проект.
ну, такой проект, в который нужно, не стараться растить гения. Который нужно под свои рамки вкладывать, ставить. да, под свои рамки, обязательно получить результат какой-то от этого ребенка, да. Главное ему помогать. У детей в этом возрасте с года до 3 самое главное — это речь и движение. Поэтому все, что связано с речью, а самое главное, можно с ним разговаривать. Разговаривать, еще раз разговаривать. Не сколько карточки, сколько разговоры. То есть вот эти вот карточки Домана — это не есть панацея? Это не панацея, потому что вы можете замечать, что у разговорчивых мамочек дети тоже очень разговорчивые. Да, и они им все рассказывают, они им все показывают. Ребенок учится через отношения, и это самое главное. Хорошо, но как быть, если, например, в случае с Максимом, как и любой мужчина, он сдержан в выражении слов, эмоций? Ну, пусть я буду среднестатистическим мужчиной, хотя я очень часто очень тесно общаюсь со своим сыном. Ну, допустим, Как если я мужчина, который сдержан, действительно. Мужчина, конечно, в этом возрасте для ребенка очень важна мама. Простите, мужчины, конечно, да. Выдохнули при этом. Но мы, как всегда, прощаем. Больше, он, наверное, больше для мамы. Он обеспечивает ей такой кокон, в котором мама может погрузиться, может взаимодействовать с ребенком. Но, тем не менее, папа, это все-таки, папа выступает где-то вот как раз к 3, 4, 5, когда нужна такая уже социализация полноценная, там уже папу не заменить. Поэтому в основном это, конечно, мамина задача. Хорошо. Так, ладно, я ухожу. Сиди, слушай. Диляра, смотрите, бывает такая ситуация, что ребенок очень подвижен, физически развит, но при этом как будто лень говорить, все понимает, но не болтает. Знаете, мы здесь забываем одну главную вещь. В погоне за ранним развитием самое главное не упустить контакт со значимым взрослым. Да? И самое главное, что нужно обеспечить ребенку, это безопасность. Что такое безопасность? Это как раз и есть связь с родителем. Потому что, собственно, как понять, что самооценка у ребенка такая адекватная, здоровая? Да? Это значит тогда, когда он идет исследовать мир. Парадокс, но не боится. Не боится, да. Это значит, что он уходит от мамы или от папы и идет исследовать активно. И мы можем говорить о здоровой самооценке. Если ребенок очень активный, но что-то, допустим, не случается, это значит, что с его эмоциональным состоянием может быть не так. Да. А что может подорвать вот самоуважение ребенка? Первое, что может подорвать, это, конечно же, критика. Это неадекватное ожидание от ребенка как от взрослого, что он такой мини-взрослый. Да? И, конечно же, это такое негативное восприятие, вот все, что он делает, потому что самооценка, вот корни, точнее, самооценки, они как раз вот там. Ребенок в этом возрасте, он губка. У него нет критического мышления. Да? И все, что ему говорят родители, в него все западает и становится потом его такой платформой, на которой он живет. А вот я часто сталкиваюсь в своем кабинете, как психотерапевт, со взрослыми, с теми, которые как раз-таки, детей, которые критиковали, да, говорили, что нужно еще больше, еще постарайся. Недостаточно работаешь. Недостаточно ты хорош. Знакомая фраза, да? Такие перфекционисты, активисты, комсомольцы, все вот они там в основном сидят. Хорошо, все проблемы из детства, но и в детстве можно все корректировать так, чтобы ребенок рос. Был открыт. Да, можно. Вот самые базовые вещи, которые можно обеспечить ребенку. Первое, никаких манипуляций с безопасностью. Что это значит? Нельзя говорить, вот если ты будешь себя плохо вести, мама сейчас уйдет, или я тебя сейчас оставлю, или я тебя отдам какому-то там дядьке, милиционеру или кому-то еще. Да? Вот как только вы это произносите... Что слышит ребенок? Ребенок слышит, у него перекрывается все, у него срабатывает такая красная кнопка «Аларм», да? Небезопасно. Тревога. И все развитие у него перекрывается. То есть первое, что нужно понимать, нельзя его пугать. Потому что ребенок развивается, как и другой человек, только в безопасности. То есть вот это колыбельное, не ложись на краю, баю-баюшки, баю, придет серенький волчок и укусит за бочок. Нельзя? Там немножко можно, там немножко другая ситуация, потому что мама рядом, да, и там более такой сакральный смысл. Спать ребенок, да, такой архетипичный. Да, а вот когда вы говорите, что я сейчас уйду, или я вас сейчас покину, а ты тогда вот разбирайся сам. И оставайся сам, да, все, у ребенка, конечно, напрочь. Что можно говорить? Мама рядом или папа рядом, я здесь, да, даже если вы где-то там ребенок играет, что я вот здесь в комнате сижу, я тебя жду. То есть такое постоянство ему создавать. Это первый момент. Второй момент, как я уже говорила, не критиковать ребенка, да, почаще ему слова поддержки говорить. Даже там, не знаю, Диляра, но если он
отрезал шторы. Ну вот что я должна Я понимаю, сказать? да. Можно... Я же должна как-то выразить свое несогласие. Да, но говорите про себя и о себе. То есть я очень сейчас на тебя злюсь. Или там, допустим, я очень расстроена. Можно, конечно, выйти на пару минут, я понимаю. Можно там все, что хочется сказать, можно сказать там. Да, потом приходите к ребенку и говорите ему о своем состоянии. Поверьте, это действеннее, нежели вы будете угрожать, кричать на него, ругать его. Да. Границы нужны обязательно. Ребенку, сказать, что это плохо. Да, сказать, что в нашей семье так не делают. Никто у нас шторы не режет, допустим. Да. Вот придется новые шторы покупать. Не купим шоколад. Это тоже такая манипуляция. Да? Да? Ой, да. Опасно. То, что вам важно обсудить это с ребенком, да, почему я расстроилась, что это, у нас такие правила, ты знаешь, там, мы так не делаем. Ну, не все бережем. родители, да, преподаватели по жизни, и бывает, что очень мало времени уделяем своим детям. Но спасибо, что я вы думаю, хотя бы Диляра, мы с вами еще конкретизировали, встретимся. Очень интересная тема. Спасибо. И продолжим наши беседы. Обязательно. Ну, а программа «Новый день» продолжает свой эфир. И у нас есть какие-то сообщения или реклама? Нет, пока сообщений нету, и мы переходим на рекламу. Стройиндустрия совместно с ПАО «Сбербанк» 11-12 ноября проводит ярмарку недвижимости. Только в эти дни вы можете получить специальную скидку 3% от застройщика. Место проведения – улица Лермонтова, 49. Подробности об ипотечном кредитовании Сбербанка на sberbank.ru. Банк вправе отказать в кредите без объяснения причин. ПАО «Сбербанк». Генеральная лицензия Банка России на осуществление банковских операций номер 1481 от 11 августа 2015 года. Время покупать меха. На все шубы и дубленки 70 плюс еще 20%. Новая коллекция «Веснова» на Крупской, 13. 16 ноября в Государственном театре оперы и балета единственный концерт зажигательных бурановских бабушек. Весь ноябрь. Акция в салонах «Торнадо». Большая зимняя распродажа и шанс выиграть 100 тысяч рублей. Будь готов к зиме с Ростор. Анығы үйететіменен жені білім ремонтнақ ыларкен келі. Высота тұту компанията Алим Сити жилищный комплекс 2 очаратын тұтутуғар. Керергетігер ұнырар. Білсер телефонгут 704-500-506. СК Мебель предлагает мебель для детских садов и школ. Кресла, сейфы, офисная мебель и кабинеты для руководителей от эконом до премиум класса ведущих российских производителей. Доставка и сборка бесплатно. СК Мебель. Офисная мебель на любой вкус. Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33 13 28. Уважаемые жители республики, не упустите возможность приобрести новые квартиры на улице Строителей в городе Якутске. Звоните 459 359. Ну, а наш эфир своим чередом идет, и хотелось бы сейчас напомнить о том, какая погода, какая температура ждет всю республику. Все же сейчас одеваются и идут на улицу. Собственно, вся республика нас смотрит, и мы сейчас пройдемся о погоде по всей республике. Центральные Улусы в 6 часов утра минус 14, минус 23, днем минус 12, минус 25. Заречье минус 28, минус 37, они у нас сегодня лидеры по холоду. Днем минус 22, минус 27. Южные Улусы минус 13, днем минус 15, минус 16. Вилюйские Улусы минус 24, минус 28, днем минус 21, минус 24. Нижнеленские Улусы минус 17, минус 19, днем минус 20, минус 22. Западные Улусы минус 17, минус 27, днем минус 18, минус 25. Колымо-Индигирские Улусы минус 11, минус 23, днем минус 10, минус 22. Янские Улусы минус 22, минус 31, днем минус 13, минус 27. Северо-западные Улусы минус 23, минус 33, днем также минус 22, минус 33. В Якутске в 6 часов утра температура воздуха минус 23 градуса, атмосферное давление 748 миллиметров ртутного столба. Ветер северо-западный, днем ожидается минус 14, минус 16 градусов. Ну что ж, не мерзните, одевайтесь потеплее и наслаждайтесь хорошей зимней погодой. Также мы сейчас опять же вернемся к главной теме сегодняшнего дня – это экология.
И мы сегодня посмотрим сюжет, как же можно шить так называемую эко-сумку. Друзья, отказывайтесь от полиэтиленовых пакетов, шейте своими руками, шейте в компании, и так вы поддержите нашу планету. Да. Заменить пластиковый пакет может сумка из прочного материала, которая не только практична и экологична, но также может быть ярким произведением искусства и моды. Поэтому сегодня эко-сумки очень актуальны. Трендовой является именно эко-сумка сейчас. Для этого вам просто нужно будет подобрать картинку, сумку подобрать. Не забываем, что нужно подкладывать, да, чтобы ткань не пропитывала какую-нибудь подложку. И уже работаем. Роспись на эко-сумке – это один из новых видов мастер-классов. Сумка пошита из натуральной холщовой ткани и является прекрасной альтернативой пластиковым пакетам, которые разлагаются столетиями и наносят урон окружающей среде. При желании эко-сумки можно шить самим дома или научиться этому на мастер-классах. Сумки можно дополнительно декорировать на свой вкус. Я пришла на мастер-класс эко-сумки. Я выбрала надпись, роспись, потому что он минималистичный и мне нравится. Эко-сумки сейчас актуальны в наше время. А что в ней можно носить? Всякие вещи, учебники, или можно в школу носить, или можно за продуктами сходить. Я выбрала Мейбл из мультика Gravity Falls. Она очень смелая, храбрая и милая. На выбор были светлые и темные, я выбрала темные. Меня зовут Полина Гуляева, я учусь в 38-й школе, Сахаканатская школа называется. Мой любимый персонаж – это кошка-единорог. Я пришла сюда, потому что я хотела нарисовать, и это интересное занятие. Потом я буду это носить в школе. Я нарисую маме сумку вместе с сестрой. Сестру как зовут? Сестру зовут Диана. Стоит отметить, что эко-сумки могут быть самыми разными и применяться в различных житейских ситуациях. И такие сумки, сделанные своими руками, вполне могут конкурировать с одноразовыми маечками. Наталья Колесова, Андрей Лазарев. Новый день. У нас в Якутии фактически мы живем за счет передвижения по дорогам и мостам. И поэтому, когда у нас замерзают реки, республика как будто замирает и живет в ожидании, когда же откроются переправы. Вот, собственно, об этом мы сегодня и поговорим с нашим гостем. У нас сегодня Иван Николаевич Попов, главный специалист, эксперт отдела безопасности людей на водных объектах Главного управления МЧС России по республике. Доброе утро. Доброе утро. Ну, как настроение? Успели позавтракать? Кофе или чай выпили? И то, и то. Ну, вот. И то. Как здорово. Надеюсь, вы усидите, пока мы разговариваем. Собственно, перейдем, наверное, к теме нашего разговора. Сколько переправ ожидается в этом году?
Согласно приказу Министерства транспорта и дорожного хозяйства Республики, к открытию планируется 47 ледовых переправ, из них 6 федерального значения, 5 республиканского и 36 муниципального значения. Сроки открытия ледовых переправ – это 3-я декада ноября, 1-я декада декабря, но сроки могут быть скорректированы, исходя из погодных условий и фактического состояния льда. Не кажется тебе, Максим, что все-таки, несмотря на то, что сегодня похолодало, осень, она вот какая-то теплая, могут сдвинуться вот эти сроки на декабрь? Как вы отслеживаете, как прогнозируете вот на сегодняшний день? В настоящий момент уже на территории республики образовался ледостав. Толщина льда, в принципе, позволяет. То есть я считаю, что в соответствии с планом будут проводиться открытие ледовых переправ. Ну, уже, наверное, кто-то уже перешел. Так точно, да. В настоящий момент у нас требования вообще к ледовым переправам предъявлены отраслевыми дорожными нормами. Это УДН-218, это инструкция по проектированию, обустройству и эксплуатации ледовых переправ. То есть есть такие вот строгие ГОСТы, да? Ну, конечно, само собой. А что там должно быть? Ледовая переправа должна иметь паспорт, то есть с указанием всех технических характеристик, план, схему с обозначениями. В общем, ледовая переправа должна обеспечивать безопасный пропуск транспортных средств по ледовому покрытию. Также должна иметь пропускную способность. И ежегодно, до ввода в эксплуатацию ледовой переправы комиссионно проводится освидетельствование, составляется акт технического освидетельствования переправы на льду в соответствии с 501 приказом ЧС России. Максим, это для дорожно-транспортных средств, Нет, у меня все-таки есть один вопрос. Да? Я просто раньше об этом никогда не задумывалась. Мне казалось, вот река, более-менее ровном месте расчистили и едем. Как выбирается вот это подходящее место для того, чтобы положить зимнюю дорогу? Там есть определенные критерии. Ну, из года в год одно и то же, наверное. Есть определенные критерии, да. То есть должно быть, выбирать наиболее-менее короткую переправу. Должно быть глубина соответствовать, то есть не по фарватеру должно идти, да, то есть на перерез соответственно. Вот сейчас у нас работы уже ведутся в северных районах. Там, да, на ледовых переправах уже выравнивается проезжая часть, выставляется отметка дорожной части. В Вилюйской группе районов у нас идет наращивание толщины ледового покрова, обустройство резервных полос движения. И также по направлению Хатасы-Павловской ледовой переправы республиканского значения ориентировочный срок открытия ее 25 ноября. Ведутся работы по обустройству подъездных путей. По всем направлениям сейчас выставлены запрещающие информационные знаки о запрете выезда на лед. Сейчас, вот, допустим, переправа на Нижний Бестах примерно когда откроется, вы знаете? Ориентировочное открытие это до 10 тонн будет 5 января. 5 января. Да, для грузовых. Вначале открывается у нас переправа Хатасы-Павловск. Давайте честно. Официально-то открываются вот такие числа, позже и так далее, но народ-то уже сейчас гоняет, да? В настоящий момент пока такие случаи не выявлены. У нас Кодексом об административных правонарушениях республики предусмотрена административная ответственность по статье 9.10 за выезд на лед в период введенных ограничений с наложением административного штрафа на граждан в размере от 3 до 5 тысяч рублей, на должностных лиц от 20 до 50 тысяч рублей и на юридических лиц от 100 до 1 миллиона рублей. Так у нас в аналогичный период прошлого года административными комиссиями муниципальных районов и городских округов составлено 197 административных дел по данной статье. То есть ловите, наказываете. Как донести до людей, что это, наверное, может быть просто элементарно опасно? Сейчас у нас... Они все сами понимают, просто авось Вот чем грозит? В общем, у нас сейчас объявлен месячник безопасности с 1 ноября на территории республики, месячник безопасности на водных объектах в зимний период. В рамках данного месячника сформированы патрульно-профилактические группы, проводится агитационно-профилактическая работа, это с группой риска, с рыбаками, с водителями автотранспортных средств. Проводим индивидуальные беседы с раздачей иллюстрационных материалов, листовок, брошюр по правилам безопасности. Надеюсь, все-таки наши водители все-таки одумаются, прежде чем поехать задолго до разрешения. А какие работы ведутся для безопасности людей?
У нас совместно с подразделением ГИБДД, административной комиссии, сформированы патрульные посты безопасности по выявлению и пресечению несанкционированных выездов, ну, данных несанкционированных. Ну, пока так, драконовые меры, Что получается, касаемо да? детской безопасности, да, еще хотел сказать. То есть в школах, в образовательных учреждениях сейчас проводятся лекции, викторины, совместно со спасателями проводятся мастер-классы по спасению провалившегося под лед, оказанию первой доброчебной помощи. Даже Вот. так. И с группой риска, да, сейчас работа идет с группой риска, то есть водителей призываем настоятельно не выезжать на лед, дождаться официального открытия ледовых переправ. Потому что, понимаете, лед у нас, становление льда происходит неравномерно, то есть его Если толщина... где-то твердо, то это не факт, его, что там его не будет толщина не ловушки. везде одинаковая. К тому же за пределами ледовой переправы также могут быть наледи, трещины, в том числе и промоины. Ну, как обычный гражданин, как такой же, как и мы с вами, житель Якутска, да, у которого, возможно, в Заречье родственники. Что бы вы хотели сказать водителям без погон, если к ним обратиться? Дождаться официального открытия ледовых переправ, не выезжать на лед, пользоваться ледовыми переправами и при пользовании соблюдать требования дорожных знаков. Это дистанцию между транспортными средствами, скорость движения, ну а также, конечно, грузоподъемность ледовой переправы. Ну, Иван Николаевич, я надеюсь, что обойдется без каких-то уронов, без жертв, и все, у вас проект будет запущен хорошо с этими Спасибо переправами. большое, что пришли. Спасибо, что пришли. Вам большое к нам. спасибо, что пригласили. Всего доброго. Наши дорогие телезрители, если вы водители собираетесь переплыть и переехать, то остановитесь только после ориентировочно 5 декабря. Да, думайте Мы о с вами своем прощаемся на музыкальной ноте. Давайте посмотрим клип. будущем. И пусть в этот понедельник ваше настроение будет прекрасным. Немного денег на кармане, и мы с друзьями зажигаем пари. Куплю билеты я, и очень скоро украду тебя на Бора-Бора. Pretty, pretty girl, yeah, pretty girl, yo. Мне не забыть имя твое. Pretty, pretty girl, yeah, pretty smile, yo. Словно на батуте скачет сердце мое. И до рассвета пусть горит любовь, любовь. И без ответа все оставлю вновь и вновь. И не важно, где сейчас и с кем ты шепчешь комплименты. Вижу я насквозь твою любовь, твою любовь. Что делает со мной твоя походка? Мне сейчас нужна большая лодка. Мы уплывем с тобой на Бора-Бора. Или сойду с ума я очень скоро. Pretty, pretty girl, yeah, pretty girl, yo. Мне не забыть имя твое. Pretty, pretty girl, yeah, pretty smile, yo. Словно на батуте скачет сердце мое. И до рассвета